А що я хочу поговорити? Хочеться поговорити про те, що останнім часом у мене багато знайомств з'являється. Люди жаліються на своє здоров'я, люди жаліються на своє самопочуття. Ну так, воно так і є. Але як нам радять лікарі, часто там приймати пігулки якісь там якусь терапію проходити. Але коли я почав приходити до лікаря, наприклад, до Куліста, у мене поганий зір, або до інших якихось лікарів, вони мені казали м, таку фразу, яку я не очікував від них почути. Ну, знаєш, Сергій, більше 50% проблем з поганим зором це психологічний якийсь аспект. І ще деякі лікарі мені казали, так, в тебе є таке невеличке захворювання, але найголовніше, пам'ятай, просто не думай про це. Я думаю, так, стоп, що за діло, я не зрозумів, що таке, що, що відбувається. Тобто, о, головна проблема це може голосно сказати, але більш у психологічному здоров'ю. Чи не головна? Я б трохи порився в інтернеті, подивився статистику. Так, щось таке є. Але знаєте, це інтернет, це декілька думок, тому сьогодні я хотів би розібратись з цим питанням, наскільки все ж таки психологічне здоров'я воно впливає на наші хвороби, як воно може боком вийти, чи не може боком вийти. Тому сьогодні з нами Руслан Качук, психотерапевт, гештайтерапевт. терапевт. Руслан, доброго ранку. А, добре утро. Так, ну для початку треба розібратись, що таке психосоматика, що це таке, от поясніть, будь ласка, нам. Угу. <кій> Ну смотрите, угу. есть много там определений в интернете, которые вы могли бы прочитать сами. Я скажу, как это по простому, да, по народному. Это чаще всего, когда вас что-то беспокоит, болит, тянет, колет, а врачи не могут найти причину. Анализы делают, говорят, то да у вас все в порядке, нам лечить нечего, И такие. Опа, а у вас-то болит? Uh -huh. А делать это что-то надо? Или как вариант лечение не помогает, в смысле, вот вы пришли, поставили диагноз, прописали терапию, лекарства, лечите, лечите, а болезнь не прекращается. а не так пробуют, так пробуют, а все равно все там остается. Uh -huh. И вот очень часто тогда вот может быть, что дело на самом деле не в теле, не тело болеет а влияет на ваше физическое, физиологическое состояние, что-то... Что-то в вашей психике. Здесь же может быть пример болезни не, не по возрасту или не по истории человека. Вот там сердце в 20 лет, вообще-то рановато, mm -hmm. да, или плохое зрение, как ты говоришь, да, там 60-70, вообще-то нормально, там уже а там много 20, всего. 5, 7... А что-то рановато, так поэтому же. надо разобраться, что-то тут может mm -hmm. вот не так. Вот, я могу рассказать, ну, точек зрения на этот процесс, как это влияет на наше тело много на самом деле я скажу ну как гештальтист uh -huh. мы рассматриваем вот этот это такой процесс как такой эмоциональный процесс какое-то эмоциональное переживание большой интенсивности которое не может быть прожито переработано сознательно про его так? скорее как я как я вижу скорее как я вижу то есть как это работает? Uh -huh. То есть может быть это даже и особ ну, там особенности проявления, но скорее как я рассматриваю, uh -huh. как оно, ну в чем его суть что ли? Uh -huh. Вот. И вот это вот э, такое вот эмоциональное переживание большой э, э, интенсивности, оно не может быть прожито, переработано имеющимися ресурсами человека, там, осознанно. Угу. И поэтому вытесняется на какой-то уровень там, нечувствительности, непонимания. понимания. Вот, э, уровень этот у нас один тело. Угу. Да? И э, сколько это тело может, скажем так, аккумулировать этих непрожитых переживаний, эмоций, состояний а сколько-то, а в какой-то момент уже начинает просто болеть. И, как правило, там где тонко, там и рвется, поэтому О, дорве... там и начинает ага. болеть, скорее всего. Что дорвется тонко, если а, <coughs> вы не закончили, вот сейчас закончите, потом хоть хотел бы почувствовать про особенности его, Если у вас это, можно уже Я еще пару слов сказал, угу. так, что так. тут бывает ну, два таких подтипа, что ли. Это может быть или знакомое чувство, но большой силы, эффект. Uh -huh. То есть обычно, если что-то случилось с вами а, и сильно на вас повлияло, часто внезапно, это может быть, там, не знаю, ДТП у вас на глазах, смерть, потеря работы внезапная, там какое-то расставание, развод, измена близкого человека, это... Такой оба шоковое состояние, да, и нет возможности с этим как-то справиться, там, если они, нет какого-то навыка специального, вот. Или э, э, второй тип это когда с этим каким-то знакомым э, переживанием не научили обращаться, не было практики переработки. То есть, если в семье, ну, э, не было такой традиции, угу. да, это там обычно накопительной накапливается, накапливается. Угу. И, и, угу. Добре. И, а, и зап... в какой-то момент mm -hmm. оно, так сказать, и выстреливает. Вот, ну, как-то так. А вот еще до стадии, не знаю, на сколько запущена стадия рака, первая, вторая, третья, а тут у психосоматики есть там... Да, конечно. Они, смотри, я бы выделил таких три явных стадии. Первая стадия – это функциональная, то есть, когда... После э, того, как с психотерапевтом была устранена причина, все симптомы полностью пропадают, всё, угу. как и не было, все рукой сняло. Угу. А вторая, если ну, они, так сказать, по длительности, это уже начало ну, так называемого формирования заболевания. То есть, когда после работы с психотерапевтом э, причина ушла, а заболевание осталось, и его надо еще долечить. Ага, ну потому заметно. что ну, так далеко зашло и есть еще третье это когда изменения уже необратимо ну там шрам инфаркт это вот собственно это уже не откатывается никаким лечением это уже так и останется ну в смысле зашло так далеко mm -hmm. что уже там ну как мертвому припарке, mm -hmm. уже все равно надо лечить тело слушай ты Руслан я тут статистику прочитал mm -hmm. в интернете еще она накажи что 32-45% хвороб ей наследком и внутреннего психологического здоровья 32 ведь mm -hmm. сотка, а бу 40 на ведь, Это половина. Цена психологическое здоровье. Такая же интернет. Проходу еще ваш я... досвет. Это правда? Чи ну, нет? смотри, я свою статистику такую не вел. У меня там нету доступа к таким, что ли, э, обширным данным. Да, обширным э, данным, да. Но то, что я читал и там изучал, это может и больше. 60-70. Ого. Насамперед да. ну, ну, на многі починаються як mm -hmm. такі психосомати проявлення, mm -hmm. просто пропускаються і заходять уже на етап. Я вчора з у книгу, кни книгу Луїзі Хейль і mm -hmm. почитав у неї таблиці хвороб і далі пояснення, де, що яка хвороба означає, mm -hmm. через яку mm -hmm. емоцію. І побачив, що деякі емоції вони трохи от збігаються. Вот mm -hmm. одна хвороба, а вот две хворобы, а вот эмоция, она одна вызывает. Вот мне интересно, какие чаще эмоции вызывают? Вот есть какие-то доминантные эмоции, Ну, я бы сказал, что чаще всего это наиболее сильно заряженные энергетические переживания. злость там досада раздражение обида вот uh -huh. они чаще всего потому uh -huh. что они самые такие заряженные самые явные вот но по сути может вытесняться любая эмоция там печаль допустим да как э -э, при потере кого-то uh -huh. и так, опа, человек такой вроде ходит ну, ну, как ну как-то вроде бы нормально нормально вообще-то не нормально uh -huh. надо погая поплакать да это было. А а все нормально, а потім -то через пару місяців. Це коли ми не пережили ці емоції, ми ну, її задавили, то да, вона потім да, виходить да, боком, так? Так, да, абсолютно вірно. А ми так ще описали хвороби, типу, ну якщо пігук не допомагає, то це, напевно, <coughs> психосоматика. Добре, це ми про лікарів кажемо, а взагалі з точки зору психотерапії, <coughs> от які хвороби є от, психосоматичними, а які от, є непсихосоматичними? От точно немає. По-перше, от які 100%. Частеше выявляется психосоматичными хворобами. трудно тебе стороны. сказать по именно заболеваниям, я так рассматриваю, что если э, человек пришел с этими жалобами не к врачу, а ко мне, к психотерапевту, то, наверное, как минимум, этот человек угу. подозревает, что вы, тут может быть какая-то доля психосоматики. И я тогда ну, на это внимательно посмотрю. Тому заболевания, по сути, могут быть любые: желудок, нервы, головные боли, боли в сердце, все что угодно на Спинь, самом деле. Спина, наверное, так? Конечно, боли Ого. в спине, конечно. И тут, ну, я бы в любом случае, ну, такая то что ли элементы техники безопасности. И если вы пойдете к любому психотерапевту вот с этими жалобами, да, на психосоматику, то важно, что э -э необходимо, там обязательно исключить соматическую компоненты, ну в смысле были ли вы с этим у врача, ага. потому что ежели не были, то любой нормальный психотерапевт вас туда отправит. Спочатку до лекаря а если там сначала выясни... врач, и если там не то, угу. тогда уже, ну, э, ну в смысле яркий пример, там у меня в 20 лет болело сердце и там в 22 болело, там Ого. в 21 болел Часто. сильно. Я бы мог подумать психосоматика, а на самом деле гланды. Ага. Да, и для этого были объективные причины, медики про это знают, что там как-то совпадали и там mm -hmm. инфекции, и та инфекция, которая выздоровела в этих, скажем так, это гландах, если ее не, скажем так, устранить, она влияла на сердце. Там, там, я помню, что я там раз пролетел, вылечил сердце, прошло полгода, опять заболела, два пролечил, ну и понял, что надо там удалять ланды Я не хотел mm -hmm. сильно. Я их, скажем так, удалил, сейчас мне 40 сердце, слава богу в порядке. Mm -hmm. Да, 20 лет прошло, понимаешь, да. То есть всегда нужно смотреть на на медицину. Mm -hmm. ну, в смысле, врач должен сказать, что нет, друг, что-то тут с тобой не в порядке. Я не могу. Mm -hmm. вот. Руслан, мы вот, да да, -да. мы такую ситуацию разбирало. Я хочу mm -hmm. сейчас разобраться mm -hmm. mm -hmm. в ситуации <coughs> на все-таки вся ж такая тработа психотерапевтов, в гостях. Але с початком мы на коротком паузу паузе, mm -hmm. а мы уже разбираемся. Если уже Це точно психосоматика, то угу. що з цим можна робити, до кого йти, і взагалі, що, що, що зробити зі своїм життям. Тому да, прямо точно. зараз е, коротка музична пауза, з нами психотерапевт Руслан Качук, Сергій Нетенко. е, тому не перемагайтесь. Всім доброго ранку, ви знову слухаєте Радіо Миколаїв ФМ. З вами Сергій Нетенко і у гостях у нас Руслан Качук, психотерапевт, гештайтерапевт. Говоримо ми про психосоматику, то тобто, про як. Е, Наше психологічне здоров'я може е, виходити боком і впливати на наше здоров'я. Сенси можуть якісь проблеми, хвороби з'являтися. Руслан, вам ще раз доброго ранку. Доброго утро. Ось ще трохи хотів почути про психосоматику, що це таке. Ну, на сенсі визначення, я знаю, угу. що ви хотіли ще декілька слів додати. Так, угу. да, добавили, ще пару моментів. Ну, что ли, она психосоматика обычно возникает тогда, когда человек практикует ну, такое удерживание своих эмоций, то есть не проявляет их там, держит все в себе, как называется, там все в себе, там, чтоб там не было, там радость злость обидения. Да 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 да, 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 да. Вот, вот, то есть, вот очень часто, когда вот это все сдерживается в себе, не проявляется. Ему ход ну, не дается ход вовне. Uh -huh собственно то ради чего там эти эмоции и призваны да и нам нужны и вот тогда они там аккумулируются держится но ну, есть такой ну, не у всех людей просто там она возникает вот есть mm -hmm. просто тип людей которые но ну, для которых вот обходиться со своими переживаниями вот именно так характерно вот я такой допустим mm -hmm. да вот я очень сильно так это в себе был раньше сейчас меньше вот. И э, что важно э, понимать, что если человек вот это делает с собой, то он пока там, он с этим не разберется, не заметит, он это и скорее всего и будет продолжать делать. Угу. Ну потому что это является и одновременно таким способом взаимодействия с окружающей там, средой, с самим собой, и, скажем так, результатом да, в итоге. Опа, у меня психосоматика, что-то были. Угу. Поэтому ну, тут важно там как-то понимать, что в этом направлении много известно, много сделано о психотерапии есть что сказать да и как помогать людям на которые там обеспокоены вот этим и приходят, собственно uh -huh. в психотерапию вот с такими запросами на психосоматические там не знаю симптомы проявления. Руслан, вот мы говорили, что психотерапевт, он перед тем, как будет работать с вашей хворобой, только психосоматикой, uh -huh. он скажет, были вы у лекаря. <как> Давай розглянемо, давайте рассмотрим такой случай, вот я пришел к лекарю, он мне говорит, uh -huh. ну извини, тут психологическая справа, я не знаю, я тебе тут не Допоможе. Mm -hmm. Ось, якщо у когось такий випадок, коли лікарі не можуть допомогти, пігулки не допомагають, нічого не допомагає. Mm -hmm. І тут очевидно, що треба йти до психотерапевта. Що далі робити? Еще mm -hmm. взяли. Оп, оп. ну мы на хворобу лекарину помогает, что Ну, во-первых, я уже повторюсь, да, хорошо бы там уточнить, там работает ли тот психолог или психотерапевт вот с психосоматикой, потому mm -hmm. что не все ее берут там в работу. А кроме вы специализуетесь, да? Да, я могу, да, mm -hmm. да, да. Вот и момент второй, ну если пришли, да, и этот человек вам как-то знаком, то вот отметьте там, на, там, поинтересуется ли он вот медицинским показаниями анализами были вот mm -hmm. если там направят или там как-то спросят это знак в принципе хороший, что примерно про мы профессийный да. психотерапевт да. Так? Mm -hmm. Mm -hmm. вот а собственно все ну так сказать вся терапия она я бы выделял таких три больших этапа этап первый это понять какую функцию выполняет вот этот вот способ да, психосоматический а потому что он обычно для чего-то нужен mm -hmm. там не встретиться с каким-то эмод ну и так далее а как это делается это ну как правило ну проясняется ситуация потому что как правило выясняются закономерности в каких-то ситуациях с какими-то людьми в какое-то время суток вот это проявляется больше этот ну, mm -hmm. в смысле симптом болезнь там или что в каких-то меньше и вот ну в смысле таким образом там мы следуя это в какой-то момент ну в смысле становится понятно с чем связано от чего в какие-то моменты оно проявляется. ну и и так сказать Проясняется функция, для чего она нужна конкретному человеку. А дальше, второй этап. Это, ну, так, эта функция, она обычно работает на какую-то потребность. В смысле, в чем-то нуждается человек, и таким образом, в смысле, психосоматическим, он эту свою потребность удовлетворяет. А чаще всего там что-то из области сдвигается вот в область потребности в безопасности, физической, mm -hmm. психологической, вот, вот, вот очень часто психосоматические, ну то, что начинается как психосоматика, в конце концов оказывается такой потребностью в безопасности, не всегда, но часто. Mm -hmm. Вот, и после того, mm -hmm. как мы mm -hmm. в смысле прояснили на какую потребность, симптом этот, в общем-то, работает, начинается третий этап, самый веселый. Вот. Надо, собственно, найти другой способ удовлетворения этой потребности и заменить тот, который не подходит, в смысле психосоматически, на какой-то новый. Слушайте, оскільки, Руслан, у меня иногда <coughs> разговоры бывают немного <coughs> меркантинные, то я хотел бы, сколько у нас три хвилини осталось, рассказать конкретно мой випадок. Приходишь ну я ну, до околиста, так. Но мы змусили прийти до окулиста, бо треба було проходить комиссии <coughs> и все такое. и он мне каже, он мне продав гимнастику для, оч... для очей, <coughs> Тробитесь там робити вправи якісь, і каже, що 50% випадків це психологічна штука, і ну, я тобі пораджую щось з цим робити. Добре, він просто заявив: от читайте по губам: я тобі не допоможу, тобі допоможе психолог, чи mm -hmm. психотерапевт, чи щось mm -hmm. таке. Ось це конкретний, це конкретний вислів від окуліста. все. От. Вот так вышло. А, ну и далее, и что мне делать, с какими мне эмоциями, может, вы или что-то такое. Я знаю, известно, если это не очень сообщественно это можно сказать. Ну, я бы, я бы, если бы ты пришел с этим вопросом ко мне, сам ко мне, я бы прояснял, в каких ситуациях это, ну, твое зрение там ухудшается, как давно. Є для цього там об'єктивна да. причина. Ну там ночі читаєш, багато працюєш, там в екран моніториш, ну mm -hmm. і так далі. Давно є причини, але м, така штука, що, наприклад, у мене і брат старший, він одного часу ну, роками довгими працював у нічному клубі, і я на ну, сенсі клубі, де танцюють, а там, де він адміністратором <кху> працював за комп'ютером, <кху> усю ніч за комп'ютером сидить, і вдома працює, у день теж за комп'ютером сидить. У нього зір ідеальний. Uh -huh. Я начитаешься сижу за компьютером и меньше не жвин, почему то зерп поганая? Опа, может тут и не только из в правого, я сижу там близко. Может быть. Uh -huh. Еще знаешь какая есть интересная штука? Обычно вот такие телесные симптомы они возникают не просто так. Обычно они ну, как-то связаны с тем процессом, который внутри происходит. Он как бы намекает. Ага. что если там у там у тебя проблемы со зрением то это ну такое, возможно а в смысле такой намек там что что-то ты может быть не хочешь видеть в своей жизни ага. или что-то возможно там тебе там не надо видеть и а ты бы хотела лезешь не туда куда надо и тогда тебе твои глазки немножко там хуже видеть начинают uh -huh. вот ну может быть так то есть ну вот обычно э как-то связано они uh -huh. а всегда но часто Добре, у нас вже час добігає кінця. Тобто я б хотів би підвести таке коротке резюме. Якщо є така ситуація, угу. коли лікарі не допомагають і навіть кажуть вам прямим текстом, що це психологія, ми що робимо? Шукаємо спеціаліста, правильно? Я би так предлагав. І коротко, якщо можна, декілька тез, на що звернути увагу, щоб зрозуміти, що цей психотерапевт він адекватний, нормальний спеціаліст. Ну, во-первых, доверяйте себе, это, там, там, скажем так, рекомендации в интернете, там, или, скажем так, рекомендации друзей, там, это хорошо uh -huh, и здорово, uh -huh. но на первой встрече смотрите, как оно вам, нравится ли то, как он говорит, как он выглядит, что с ним, uh -huh. а там, отправляет ли вас к врачу, еще что-то, в этом смысле, конечно, лучше доверяйте себе, это uh -huh. самое лучшее, и ваш советчик это вы. Сейчас, дякую, с нами был Руслан Ткачев, психотерапевт.